у меня участвовать мгм, в своей программе для супервизоров. y con quien he trabajado más de cerca y recientemente me apoyó para publicar un libro. И с ним я работала достаточно близко, достаточно плотно, и недавно он поддержал меня в том, чтобы я опубликовала книгу. Así que también me siento muy agradecida por él porque finalmente es por él que puedo estar aquí con ustedes. И в итоге я выражаю благодарность ему, потому что из-за этого я могу сегодня быть здесь с вами. Y justamente fue de Jean-Marie Robin de quien escuché por primera vez el concepto de afordancia, que llamó mucho mi atención. И именно от него, от Джана Мари Рубина, я впервые услышала про концепт аффорданса, который очень меня привлек. Es un concepto que vamos a revisar durante esta hora de trabajo y que me parece fundamental. Sin embargo, ha sido poco retomado y se ha explorado poco. Pocos autores lo han retomado. Сегодня мы сосредоточимся на этом концепте аффорданса в этот час, и он мне кажется очень важным, но тем не менее не так много авторов занималось им и изучало его. Entonces vamos a comenzar a explorar un poco sobre este concepto. Давайте начнем исследовать немножко этот концепт. Eh, Voy a poner una presentación para dar algunas ideas que me hicieron favor de traducir al ruso. Я поделюсь презентацией, чтобы были видны основные пункты. Она переведена на русский. Vamos a tener una parte teórica y también una parte más vivencial. У нас будет теоретическая часть и также небольшая практическая. Entonces, lo primero que quisiera comentar es alrededor de estos conceptos que llamo conceptos relacionales. Я хочу начать с разговора о реляционных, может быть, концептах. Y cuando hablo de conceptos relacionales, me refiero a que cuando hablamos en Gestalt del campo organismo-entorno, Мгм. Да, наверное, это были не реляционные, а концепты, связанные, понятия, связанные с отношениями, скорее всего. И когда мы говорим в гештальте о организме и его среде, estamos enfocados en la relación que hay en esa interacción inherente del organismo con su entorno y no de dos aspectos aislados. то мы сосредотачиваемся на взаимоотношении организма и среды, а не на двух разных элементах. Entonces, teóricamente hemos desarrollado algunos conceptos que dan cuenta de esta relacionalidad. И теоретически развивались концепты, которые имели в виду, сосредотачивались именно вот на этом моменте взаимоотношений. Uno de estos conceptos relacionales es el self, que más que hablar de una entidad individual, habla de un proceso que emerge de la situación. Один из таких концептов — это self, который больше говорит не об индивидуальном, а о том, что возникает из ситуации. Y que es activo y pasivo al mismo tiempo, porque afecta y es afectado. Он активен и пассивен одновременно, потому что он влияет и на него влияют. Otro concepto relacional que tenemos es el ello de la situación, Другой концепт — это оно ситуации. que aparece en el PHG, pero que Jean-Marie Robin también retomó. А, aparece dónde? Aparece en el libro PH. fundador, en el libro fundador, si quieres, sí. Ага. Ajá. Которая появляется в, исходной книге, но который, Робин тоже использует. Y el ello de la situación nos recuerda que eso que emerge como necesidad o apetito no le pertenece al individuo, sino le pertenece a la situación. И мы помним, что то, что возникает как потребность, как аппетит, оно не
принадлежит индивидууму, оно принадлежит ситуации. Y por otro lado, también tenemos el concepto de frontera-contacto, que de alguna manera habla de cómo nos vinculamos y al mismo tiempo nos separamos del entorno, cómo nos vincula y nos separa. И также у нас есть концепция границы контакта, которая говорит о том, как мы взаимодействуем, связываемся с средой, как вступаем в контакт с ней. Y otro concepto relacional muy importante es la affordancia, del cual vamos a hablar más a И, profundidad. и последний концепт в этой линии — это affordance, о котором мы будем говорить более глубоко. Entonces, me gustaría comenzar por los antecedentes de este concepto. Я бы хотела начать с того, что привело к этому концепту, к его формированию, с его предпосылок. Eh, el primero, el término, digamos, fue introducido a finales de los años 60 por James Gibson, y él era discípulo de Kurt Lewin. Термин был введен в конце 60-х годов Джеймсом Гибсоном, учеником Курта Левина. Él desarrolló una teoría muy interesante sobre la percepción ecológica. Он развивал интересную теорию экологического восприятия. Y lo que planteaba es que la percepción no es un proceso interno propio del sujeto, Он говорил, что восприятие не является внутренним процессом, свойственным субъекту, sino que es un proceso en donde el entorno colabora y co-construye la percepción. Он говорил, что это процесс, где среда сотрудничает и создает ну, вот, восприятие. Esto podría ser extraño porque pensamos en el entorno como algo pasivo muchas veces y en el organismo como algo activo. Это может звучать странно, потому что мы думаем про среду часто как про что-то пассивное, а про организм как что-то активное. Sin embargo, vamos a ver cómo el entorno, tanto físico como interpersonal, despiertan cosas. Но мы увидим, что среда, как физическая, так и в межличностных отношениях, будет какие-то модели, вещи. Eh, para, eh, para Gibson, la affordancia tiene que ver con las posibilidades de acción que un entorno ofrece a un organismo. Для Гибсона аффорданс это то, что среда предлагает организму те возможности действия. Y al mismo tiempo, lo que el organismo percibe como posible de acuerdo a las características del entorno y a sus capacidades. И в то же время это то, что организм воспринимает как возможное из среды для своих возможностей. Es decir, al mismo tiempo está las posibilidades de acción que el entorno ofrece То есть мы имеем возможности действия, которые предлагает среда, y las posibilidades de acción que el organismo percibe. а с другой стороны возможности действия, которые воспринимает организм. Vamos a poner un ejemplo muy simple. Vamos a pensar en una silla. Una А, silla nos invita, nos aforda como adultos a sentarnos. Давайте приведем простой пример. Возьмем, например, стул. Стул приглашает нас, предлагает нам вот аффорданс сесть. Pero, por ejemplo, para un niño puede ser que esa silla lo aforde o lo invite a trepar. Но это для взрослого. А для ребенка, например, его стул может приглашать карабкаться по нему. Y a un gato probablemente le invita a rascarla. А кота стул может приглашать поточить об него когти. Otro ejemplo sería un árbol. Можно привести другой пример, например, дерево. Por ejemplo, un árbol a un niño puede ser que lo invite a trepar Ребенка, может быть, он приглашает скарабкаться o a balancearse en una rama,
или покачаться на ветке. pero a un adulto a lo mejor si la rama es delgadita, no lo invite a balancearse. А если мы говорим о взрослом, и ветка не очень прочная, не очень толстая, то, возможно, она не приглашает взрослого покачаться на ней. Entonces, lo más importante es que este concepto no está solo en el objeto ni solo en el sujeto, sino en la relación entre ambos. Самое важное здесь, что этот концепт, он не про только объект или только субъект, а про взаимоотношения между ними. No es una propiedad objetiva ni subjetiva, sino una propiedad relacional. Это качество не объекта, не субъекта, это качество отношений. Y algo interesante es que estas afordancias están presentes aún si no las percibimos. И важно, что аффордансы существуют, даже если мы их не воспринимаем. Son invitaciones constantes del mundo hacia nosotros, Это постоянные приглашения мира, обращенные к нам. que por nuestra historia puede ser que alcancemos a percibir o que no veamos. И от нашей истории зависит, можем мы их воспринять, увидеть или не замечаем. Ahora, vamos a ver cómo este concepto es retomado por Jean-Marie Robin. Теперь посмотрим, как перерабатывает этот концепт Жан-Мари Робин. Eh, la idea de retomar este concepto es hablar en términos de campo, salir de la visión solipsista para hablar del organismo en torno. Он пересматривает этот концепт в теории поля, выходя из более узкой концепции la solipsista, ¿cuál era? Perdón. O sea, que salir de la М, perspectiva solipsista para ir a una mirada de campo. Eso sí, lo traduje. ¿Sí? Ujú. Ok. Entonces, para él la affordancia también se puede entender como la manera en que el entorno es percibido en función de los medios que tengo para intervenir en él. Для него аффорданс можно воспринять как м, м, какие у меня есть средства, чтобы включиться в окружающую среду. Así como el ofrecimiento o la invitación que me hace el entorno para ser utilizado. И также, как среда меня приглашает ее использовать. Entonces, la affordancia nos va a referir a la manera en que un entorno puede ser utilizado en función de las intenciones, de la percepción y de las posibilidades. Ам, То есть, ¿Lo repito? sí, por favor. Ajá. Es Ok, difícil. entonces no, se refiere a la forma en que un objeto puede ser utilizado Он en говорит о форме, función, как мы можем использовать объект по трем параметрам: en función de las intenciones, интенции, percepciones, перцепции, posibilidades возможности, y en función de lo que el objeto me invita. в зависимости от того, к чему объект меня приглашает. Ujú. Entonces, vamos a poner más ejemplos. Yo puedo ver un cuchillo Приведем еще примеры. Например, нож. y ese cuchillo me invita a cortar o a picar. И этот нож может приглашать меня разрезать или мелко порезать. Gracias a sus atributos del filo, de la dureza, del mango, Это происходит потому, что у него есть лезвие, он твердый, у него есть ручка. pero también puede ser que yo perciba más posibilidades, como por ejemplo abrir una carta Но, возможно, я вижу и другие способы его использования, как открыть письмо. o aquí en México tenemos una tradición en donde encajamos un cuchillo en la tierra si queremos que no llueva un día de fiesta. Или, например, у нас здесь в Мексике есть такой обычай, мы втыкаем нож в землю, и если праздничный день, и мы хотим, чтобы не было дождя. Entonces, eh,
de alguna manera, lo que nos puede ayudar a entenderlo mejor es que se trata de posibilidades, las А, posibilidades que el entorno ofrece y las posibilidades que el organismo percibe. Концепт можно лучше понять через понятие возможностей, да, возможности, которые организм воспринимает и которые среда предлагает. Ruela Frank retoma también este término recientemente Недавно к этому концепту обращалась также Руэлла Франк. y como sabemos, ella trabaja también con una mirada de desarrollo. Она работает с взглядом на развитие. Entonces, para ella también, esta posibilidad que vemos está en función de nuestras posibilidades biométricas fisiológicas. Для нее эти возможности связаны с нашими биометрическими или физиологическими возможностями. Es decir, si yo percibo una pista de patinaje, como adulto voy a ser invitado a algo diferente que como un bebé. Например, если я смотрю на каток или на место, где катаются на роликах, то в зависимости от того, взрослый я или младенец, я буду видеть разные приглашения. Entonces, este concepto resulta muy importante porque en Gestalt hablamos de las posibilidades de ver otras alternativas. Этот концепт нам очень важен, потому что в гештальте мы говорим о том, чтобы увидеть другие возможности. Cuando una persona no ve posibilidades, normalmente sus ajustes son más neuróticos o se trata de formas fijas. Обычно, когда человек не видит много возможностей, то его способы реагирования более невротичные и болезненные. Y cuando una persona puede ver más posibilidades, tiene más alternativas de acción. А когда человек может видеть больше возможностей, у него больше альтернативных способов поведения и реагирования. Pero como hemos dicho, no solo depende del organismo, sino de lo que el entorno ofrece. Но, как мы уже сказали, это зависит не только от самого организма, но и от того, что предлагает среда. Y ahí es donde, como terapeutas, vamos a tener un papel fundamental. И здесь мы, терапевты, играем ключевую роль. Entonces, antes de abrir el espacio para preguntas, quisiera hacer un pequeño ejercicio en donde les voy a mostrar unas imágenes. Прежде чем будет время на вопросы, я хотела бы сделать небольшое упражнение, когда я буду показывать вам картинки. Y la intención es que ustedes observen a qué les invita esa imagen. Идея в том, чтобы вы посмотрели, к чему вас приглашает это изображение. ¿Cuáles son las posibilidades que perciben en relación a esa imagen? Какие возможности вы видите в связи с тем, что изображено? Ujú. Entonces, por un momento, déjense sentir lo que observan y pongan atención en eso que surge, eso que la imagen les invita. Позвольте себе почувствовать, что у вас возникает при виде этого изображения, к чему вас это изображение приглашает. Quizás algunos, esta imagen los invita a abrirlas y leer las cartas. Возможно, кого-то этот образ приглашает развязать и прочитать письма. Quizás para alguien que no entiende el idioma, simplemente es papel que le invita a tirar.
Может быть, для кого-то, кто не понимает языка, на котором здесь написано, эта стопка приглашает выкинуть это в мусорную корзину. Quizás a alguien le invita a buscar al remitente de esas cartas. Кого-то, возможно, эта стопка пригласит поискать отправителя этих писем. Lo que es importante es ver que nos invita. Важно видеть, что нас к чему-то приглашают. Aquí, por ejemplo, puede ser que alguien se sienta invitado a cerrar la puerta Тут кто-то, возможно, почувствовал необходимость закрыть дверь. o que alguien se sienta invitado a avisar que dejaron la puerta abierta. Возможно, кому-то захотелось постучать и предупредить, сказать, что вы оставили дверь открытой. Pero también podría haber alguien que se sienta invitado a entrar a robar algo. А возможно, кто-то почувствовал приглашение войти и что-нибудь украсть. Pero la situación nos invita. Но ситуация нас приглашает. Te sientes invitado a subir, Ты чувствуешь, что тебя приглашают подняться. te sientes invitado a parar. Может быть, чувствуешь потребность остановиться. Probablemente alguien que tenga dificultad para caminar o que tenga agitación al respirar, quizás lo pensaría. А кто-то, кому не очень легко двигаться или он задыхается, возможно, он бы еще подумал, подниматься или нет. A lo mejor esto te invita a caminar por otro lugar o te invita a voltearlo para evitar que alguien tenga un peligro, alguien se lastime. Возможно, это изображение приглашает вас пройти в другом месте, а может быть, перевернуть доски, чтобы никто не напоролся на них. A lo mejor te invita a que puedas usar esa madera para construir algo. А возможно, оно приглашает к тому, чтобы использовать эти доски и что-то построить. Y lo interesante aquí es que no solo se trata de objetos, vamos a ver cómo también puede haber afordancia entre las personas. И важно здесь, что речь идет не только об объектах, также аффорданс возникает между людьми. Observa a qué te invita este bebé, К чему вас приглашает этот ребенок? qué posibilidades percibes. Какие ты чувствуешь возможности? Lo mismo en este caso И также в этом случае o en este caso. и в этом случае. Un primer aspecto que podemos ver en la afordancia es cómo el entorno nos invita a acercarnos o alejarnos. Первый аспект, который мы замечаем в аффордансе, это то, что среда приглашает нас приблизиться или, наоборот, отойти. Que tiene que ver con el contacto, esa posibilidad de acercarme o alejarme. И это связано с контактом, возможность приблизиться или отойти. Entonces, antes de continuar al contexto interpersonal, me gustaría escuchar si hay alguna pregunta o alguna reflexión hasta aquí.
Прежде чем мы продолжим про аффорданс в межличностном взаимодействии, мне бы хотелось узнать, есть ли у вас вопросы вот по тому, что я сказала. Можно? Ujú. Bueno, Добрый день. buenos días. Buenos А, días. Когда вы показывали картинки, я обратила внимание на такую удивительную свою реакцию. Когда вы показывали дверь, я вообще не сразу ее заметила. Я обратила внимание на кирпичную кладку. Cuando estaba mostrando imágenes, me fijé en que cuando había una puerta, no me fijé en la puerta, sino en los ladrillos, en la pared. У меня идет ремонт, я делаю клинкер, я все время смотрю, как выглядят кирпичики теперь. Это моя фигура. Lo que pasa es que estoy reparando mi casa y siempre estoy mirando diferentes paredes y modos de hacerla, entonces es mi figura. Claro. А, И тогда любопытно, как концепция аффорданса, да, обходится вот с этим переходом нашего внимания. То есть разных людей в разном состоянии одна и та же среда будет приглашать к разному. Y por eso es interesante saber cómo la afordancia se relaciona con este paso, ¿no? De cómo pasa nuestra atención de figura. Por ejemplo, en diferentes casos, la misma situación nos invita a diferentes personas a cosas distintas. Тогда как будто бы важна только мой взгляд, то, что я ищу в пространстве, а не то, о чем сигнализирует объект. Y en este caso me parece que lo importante es que lo que yo estoy buscando en el entorno, no a lo que me invita el objeto. Или нет? ¿O no es así? Sí y no, es interesante cómo lo pones. Por un lado, creo que de lo que hablas es de que toda esta affordancia siempre es contextual. И да, и нет. Интересно, как ты ставишь вопрос. Аффорданс всегда находится в контексте. Lo que vamos a percibir tiene que ver con nuestro contexto. En este caso tuyo, que estás construyendo la pared de tu casa. То, что мы видим с тобой, да, когда ты воспринимаешь стену, потому что ты сейчас занята стенами своего дома, Y efectivamente, tú eres el agente más activo de la relación con el entorno. в этом случае ты активный деятель, агент взаимоотношения со средой. Sin embargo, en el contexto terapéutico, nosotros como terapeutas vamos a ser ese entorno. В терапевтическом контексте мы, терапевты, будем вот этой средой, Y nosotros vamos a generar también invitaciones al cliente. и мы будем создавать приглашения для клиентов. Quizás invitaciones a mirar más perspectivas o a explorar lo que es novedoso. Возможно, это будут приглашения поменять перспективу или исследовать другие взгляды, новые. No porque tu figura esté mal, es tu figura, pero a lo mejor es una forma fija y ya no ves nada más. И это будет происходить не потому, что твоя фигура плохая, то, что ты видишь, да, но просто она очень стабильная, фиксированная, и ты не смотришь ни на что другое. ¿Tiene sentido para ti lo que digo? Так отзывается то, что я говорю? Да, тогда получается, я как терапевт должна сказать, классные кирпичики, но посмотри, еще есть дверь. Entonces yo como terapeuta diría, sí, muy bonitos los ladrillos, pero mira, aquí tenemos también la puerta. Es una posibilidad. Creo que el punto está en cómo ofrezco esas posibilidades. Да, это одна из возможностей. Тут вопрос в том, как я эти возможности предлагаю. Спасибо. Ujú.
Gracias. Porque mientras más posibilidades percibo, más alternativas de acción tengo. Потому что чем больше возможностей я воспринимаю, больше альтернатив поведения у меня есть. Cuando hablamos de ampliar el fondo, Когда мы говорим о том, чтобы расширить фон, hablamos también de percibir esas posibilidades descontadas. мы говорим о том, чтобы воспринять также эти отринутые возможности. Уjú. И тогда это Gracias. работать Sí. с чем-то таким само собой разумеющимся. Ну, мы говорим мама, и мама для меня, и мама для клиента– это разные мамы. Но когда я говорю, я понимаю, что ты злишься на маму, на самом деле я ничего не понимаю. А Ага, когда... Давайте потихонечку, потому что иначе я забуду, с чего вы начали. Ага. Y entonces hablamos de cosas evidentes. Por ejemplo, cuando yo digo la madre o mi cliente dice la madre, suponemos cosas distintas. Pero cuando yo digo que estás enfadado con tu mamá, да, я дошла, что ты злишься на маму, И я злюсь по одному, а ты злишься по-другому. yo me enfado de una manera y tú te enfadas de otra. И тогда это концепт, возможность работать со слиянием, чтобы не сливаться. Y entonces es un concepto para trabajar con la, sería fusión. Ujú. Con la fusión. Fusión. A ver, no recuerdo, tenías en la presentación esta palabra, pero no la recuerdo. A ver, A ver, me uno de fui. los ¿Quieres ajustes que la ponga? neurológicos. Bueno, sí, donde había cinco. Слияние. Слияние, да. Слияние. Слияние, como sería así, pero tú quitaste ¿Cuál es? la abro yo porque la tengo en español y en ruso. Igual сейчас мы найдем термин. Я думаю над Ujú. слиянием, и я забыла, как оно было. У Вивианы было это слово. Entonces, ¿la quito? La confluencia, Конфликт. конфлюенция, да? Это то же Ah, самое? Конфлюенция и слияние — это одно и то же? Да. Нет? Да, да. Да. Ага, спасибо. Justamente, no sé si estoy entendiendo bien la pregunta, pero justo lo que vamos a ver en un momento más es cómo podemos modular nuestra presencia en la situación Не знаю, правильно ли я поняла вопрос, но как раз сейчас мы перейдем к тому, как мы можем моделировать наше присутствие в ситуации de acuerdo a las distintas flexiones. в зависимости от различных флексий. Это, наверное, нарушение, да, в данном случае. Ujú. Entonces, a lo mejor mi mamá siempre me invita a quedarme callada y enojada sin decir nada. Возможно, что моя мама всегда приглашала меня к такому действию молчать и держать эмоции в себе, даже если я злюсь, ничего не говорить. Мгм. Pero en la situación terapéutica, mi afordancia te invita a expresarme ese enojo. А в терапевтической ситуации мой аффорданс приглашает тебя выразить эту злость. Y desde ahí juntos quizás podemos encontrar nuevas formas de relacionarte con tu mamá. И, возможно, из этой точки мы вместе можем найти другой способ взаимодействия с твоей мамой. Мгм. De Мгм. alguna forma vamos a hacer afordancias novedosas. И таким образом мы как будто создаем новые аффордансы. Спасибо. Ujú. Gracias. Porque esto nos lleva al siguiente punto que tiene que ver con la afordancia en las relaciones interpersonales. Потому что это приводит нас к следующему пункту про аффордансы в межличностных отношениях. Eh, no solo la afordancia se manifiesta en los objetos, sino con las personas con las que nos relacionamos. Аффордансы проявляются не только в неодушевленных предметах, но и с людьми, с которыми мы вступаем в взаимоотношения. Hay personas que nos invitan a contarle nuestros secretos y nuestros problemas. Есть люди, которые приглашают нас рассказать свои секреты, поведать о своих проблемах.
Hay personas que nos invitan, no explícitamente, pero nos ofrecen la posibilidad de ir a la fiesta y de reír, Есть люди, которые не всегда эксплицитно, но приглашают нас пойти на вечеринку, посмеяться, повеселиться, pero no de contar cosas íntimas. но не приглашают нас рассказать что-то о себе такое интимное. Ahora, algo interesante en el sentido interpersonal es que hemos percibido muchas afordancias a lo largo de toda nuestra vida. Важно, что мы воспринимали много аффордансов на протяжении нашей жизни. Y a lo largo de nuestra vida, en nuestra familia de origen, por ejemplo, puede ser que hayamos tenido una afordancia que nos invita a no expresar el enojo. И вполне возможно, что в нашей семье, в тех отношениях, с которыми мы сталкивались, они приглашают нас, например, не выражать злость. Y a partir de eso, yo no pude ver la posibilidad de expresarme o de mostrar mi desacuerdo. И тогда я попадаю в ситуацию, когда я не вижу возможности выразить ее и показать, что я не согласен. Cuando estas afordancias se repiten una y otra vez, И когда эти аффордансы повторяются снова и снова, entonces van generando formas fijas. они создают фиксированные устойчивые модели, Ajustes neuróticos que impiden la novedad. Невротическое поведение, может быть, вот я тут затрудняюсь, которые не дают возможности родиться к чему-то новому. Que incluso pueden darnos la idea de que yo soy alguien que no expresa el enojo, que se asuma como función personalidad. И тогда может даже возникнуть такое представление о себе, что я человек, который не выражает злость, то есть воспринимать это как свою особенность какую-то. Entonces, la afordancia que se vuelve repetitiva impiden la novedad y el crecimiento. И повторяющиеся аффордансы препятствуют росту и изменениям. Es como si mi percepción se modelara o se modulara y yo dejara de ver ciertas posibilidades. Мое восприятие формируется таким образом, что я перестаю видеть какие-то возможности. Y aquí los quiero invitar a hacer otra reflexión. И я приглашаю вас поразмышлять вот над чем. La reflexión es recordar cuáles han sido las afordancias que percibieron en sus contextos primarios. Я приглашаю вас вспомнить аффордансы, с которыми вы столкнулись в своих самых первых отношениях. Es decir, ¿a qué me invitaba esa persona o ese cuidador? К чему меня приглашал тот человек первый, который обо мне заботился? ¿Qué posibilidades veía en esa relación? Какие возможности я видела в этих отношениях? Confrontarlo, abrazarlo, obedecerlo. Противодействовать, обнимать, слушаться. Y puede ser que una misma persona hubiera diferentes afordancias de acuerdo a la situación. И возможно, что от одного человека исходили разные аффордансы в зависимости от ситуации. Por ejemplo, en mi historia con mi papá, estaba la afordancia del miedo y quedarme callada cuando estaba enojado. Например, я приведу свой пример моих отношений с отцом. Был аффорданс страха, и нужно было молчать, когда папа сердился. Me invitaba a la impotencia y a callar. И он приглашал меня к бессилию и к молчанию. Cuando tomaba alcohol y se emborrachaba, entonces la afordancia era a reclamarle y a pedirle que no tomara. Когда он выпивал и был пьяный, аффорданс был попросить его, чтобы он не пил больше. Y cuando estaba relajado, su afordancia era a reír, a jugar, a imaginar.
А когда он был в спокойном состоянии, то аффорданс, исходивший от него, это было смеяться, что-то выдумывать, отдыхать. Pero era impredecible, entonces había una affordancia de alerta también. Но это было непредсказуемо, и поэтому был аффорданс такого напряженного ожидания. Entonces, ¿cómo fueron sus relaciones primarias? Какие у вас были первичные вот эти первые отношения? ¿Cuál era la affordancia que había ahí? Какой аффорданс там был? ¿A qué les invitaban y qué posibilidades veían en esas relaciones? К чему вас приглашали? Какие вы возможности видели в этих взаимоотношениях? Y de la misma forma les invitaría a reflexionar cuál ha sido la affordancia de alguno de sus terapeutas, de algún terapeuta significativo. И также я пригласила бы вас поразмышлять, каков был аффорданс кого-то из ваших психотерапевтов, кого-то значимого для вас терапевта. En mi caso, la affordancia de uno de mis terapeutas más significativos fue primero la sensación de ser validada y aceptada. Для меня аффорданс одного из самых значимых моих терапевтов — это то, что я чувствовала себя оцененной и принятой. Y esa affordancia fue cambiando para abrirme nuevas posibilidades. И этот аффорданс постепенно менялся, чтобы открыть мне новые возможности. Entonces, lo que plantea Robin es que en el contexto terapéutico también se van a manifestar affordancias entre el cliente y el terapeuta. Робин говорит о том, что в терапевтическом контексте между клиентом и терапевтом также возникает аффорданс, Ciertas posibilidades que el cliente va a observar o encontrar en el terapeuta, некие возможности, которые клиент рассмотрит и найдет в терапевте. algunas tienen que ver con aspectos como la edad, como el género, como el contexto, Одни из них связаны с возрастом, полом, контекстом, y otras tienen que ver con la forma en que nosotros nos hacemos presentes. а другие связаны с тем, как мы присутствуем в ситуации. Una pregunta que se hace Robin es cómo puedo, en tanto entorno de mi paciente, ofrecer formas que inviten a la novedad, a la creación. Один из вопросов, которыми задается Рубин, это как я могу пригласить клиента вот в той ситуации к чему-то новому, к тому, чтобы увидеть новые возможности. Y de inicio yo pensaría en dos cosas. Primero, en poder reconocer las formas fijas del consultante, И я бы las affordancias que se fijaron. прежде всего сосредоточилась бы на двух аспектах. Первое — это признать те фиксированные паттерны, которые существуют, Para poder ser una affordancia novedosa. чтобы потом создать новый аффорданс. Pero también en cada situación o con cada flexión podemos pensar en formas de modular nuestra presencia. Но в каждой ситуации, в каждом невротическом поведении мы можем думать о разных аспектах, как улучшить ситуацию. Por ejemplo, cuando hablamos de confluencia, Например, говоря о конфлуенции, de alguna manera nuestra affordancia busca invitar a la diferenciación, тогда наш аффорданс терапевтический будет приглашать к развитию дифференциации, a rastrillar el fondo corporal, что-то сделать, rastrear ага, расширить телесный фон, para notar aquello que empieza a surgir. чтобы замечать то, что начинает происходить, случаться. En la introyección, la affordancia sería dar un paso atrás
para silenciar nuestra perspectiva. В интроекции аффорданс заключался бы в том, чтобы отойти на шаг назад, чтобы замолчать, заставить замолчать свою точку зрения Y dar espacio a que emerja su voz. и позволить проявиться его голосу клиента. En la proyección, la nueva affordancia puede ser validar la percepción de inicio В случае с проекциями новый аффорданс мог состоять в том, чтобы подкрепить изначальную перцепцию, восприятие, y luego explorar cómo esa percepción puede resonar con el propio deseo. и потом посмотреть, как это восприятие резонирует с собственными импульсами и желаниями. Y en la retroflexión, la affordancia novedosa sería buscar alternativas de poner esa energía en el entorno. И в ретрофлексии аффорданс состоял бы в том, чтобы воспринять, дать энергию в окружение, в среду клиента. Por último, en el egotismo, buscaríamos ofrecer una affordancia que invite a la espontaneidad, a soltar el control. И в случае с эготизмом аффорданс состоял бы в том, чтобы предложить сделать нечто спонтанное, отпустить контроль. Si observamos el contexto de la secuencia de contacto, Если мы посмотрим всю последовательность контакта, podríamos decir que una vez que ha emergido la figura, мы можем сказать, что когда проявилась фигура, la figura de eso que deseo en el entorno, voy a empezar a ver esas affordancias. я могу сказать, что когда фигура возникла, то тогда в среде я тоже буду видеть эти новые аффордансы. ¿Cuáles son las posibilidades que veo en el entorno para satisfacer este deseo, esta necesidad? Какие аффордансы я нахожу в среде, чтобы удовлетворить эту потребность, это желание. Y en este sentido, la affordancia me parece que también es un concepto que nos da una referencia de crecimiento. И в этом смысле аффорданс дает, это тот концепт, который дает, подразумевает возможности роста. Mientras más posibilidades percibo, entonces hay mayor posibilidades de crecimiento. Чем больше возможностей я вижу вокруг себя, тем больше возможностей роста. Mientras menos posibilidades percibo, А чем menos меньше, posibilidad de crecimiento. тем меньше возможностей роста, если я вижу меньше возможностей вокруг. Sí, adelante. Да, пожалуйста, у кого рука поднята? Екатерина. Я бы хотела уточнить для себя один момент. У меня возник вопрос. Чем Фордекс отличается от творческого приспособления? Tenía una cosa que quería precisar. ¿Cuál es la diferencia entre affordancia y... так, что там было приспособление, Екатерина, да? Творческого приспособления. Yo diría ajuste creativo, pero no, no será término. No sé. Sí, sí, ajuste creativo. Sí, sí. Ajá. Digamos que la affordancia va de la mano del ajuste creativo. Я бы сказала, что аффорданс как бы держит за руку творческое приспособление. Mientras más posibilidades veo o nuevas affordancias percibo, чем больше я вижу новых возможностей, больше новых аффордансов воспринимаю, puedo realizar ajustes creativos. тогда я могу реализовывать, осуществлять творческое приспособление. Pero si no veo esas posibilidades, regreso siempre al mismo lugar. Но если я не вижу этих возможностей, я все время возвращаюсь туда же. A las formas fijas. Фиксированные модели. Entonces podríamos decir que la affordancia es previa al ajuste creativo. Так что аффорданс, он предваряет творческое приспособление. Primero percibo y luego a partir de eso puedo ir a la acción. Вначале я воспринимаю это вокруг, а потом я могу перейти к действию. Y lo interesante también, otra cosa que es distinta, es que la affordancia
pone énfasis tanto en el cliente como en el terapeuta. И важен также еще такой момент, что аффорданс смотрит, в фокусе внимания имеет и клиента, и терапевта. Porque nos invita a observar qué percibe el cliente Потому что он приглашает нас посмотреть, что воспринимает клиент y qué ofrezco yo como entorno. и что предлагаю я, как его среда. ¿Cómo puede ser un entorno que abra posibilidades? Как я могу быть для него той средой, которая открывает возможности. Y entonces pueda venir el ajuste creativo. И вот в этот момент может случиться креативное творческое приспособление. ¿Tiene sentido para ti? Как это у тебя отзывается? Я задумалась, как-то нужно с этим еще побыть. Спасибо большое. Estoy pensándolo, tengo que estar con ello. Gracias. Sí, creo que es un tema que masticar. Desafortunadamente, el tiempo se recortó a 1 hora porque en el horario que me iban a dar eran 2 horas y creo que tendríamos más tiempo para masticarlo, hacer un pequeño ejercicio. Sin Да, embargo, en este horario me redujeron a 1 hora. да, это тема, которую можно переживать и пережевывать, да, и у нас должно было быть 2 часа, но так по расписанию получилось, что у нас час. Entonces, si lo viera como una metáfora, yo diría que vine a traer una semillita Если использовать метафору, то я бы сказала, что я пришла и посадила семечко, que espero que les despierte o les invite a la curiosidad и я надеюсь, что это разбудит вас любопытство, y desde la curiosidad ustedes abran posibilidades. а уже из этого любопытства вы откроете возможности. Ahora sí que ofrecerles una nueva affordancia a través de la affordancia. Так что я надеюсь, что предложила вам новый аффорданс, говоря про аффорданс. Ujú. А про онлайн-то? М? Аффорданс в онлайн-среде, что здесь у нас возникает тогда? Возможности же, получается, сильно ограниченные экраном. La pregunta es sobre affordancia en el espacio online, porque en línea las posibilidades de lo nuevo están un poquito reducidas. Efectivamente, es una situación más restringida. Да, это более ограниченная ситуация, конечно. Sin embargo, creo que las posibilidades pueden venir de explorar el fondo corporal, Но я думаю, что возможности можно найти в исследовании реакции тела, dar espacio a la función ello. дать этому возможность проявляться Y usar otros recursos, и использовать другие ресурсы. pero creo que sí es una situación que nos restringe. Да, это, конечно, ограничивающая ситуация. Como la situación ahora que nos reduce el tiempo y eso restringe las posibilidades. И также та ситуация, в которой мы сейчас, которая ограничивает время, и это тоже ограничивает наши возможности. Y esa situación despierta algo en nosotros. И сама эта ситуация что-то пробуждает в нас. En mí despierta ganas de continuar, de escucharlos, И во мне она пробуждает желание продолжать и послушать вас, de que conversen sobre esto. чтобы вы бы поговорили об этом. Pero bueno, dejo abierta la posibilidad a que ustedes lo puedan hacer posteriormente. Ну, я оставляю открытой возможность, что вы сможете сделать это позже. Si teóricamente quieren explorar más el concepto, es un concepto que está en los libros de Robin. И если вы теоретически хотите продолжать исследовать этот концепт, то можно читать книги Робина Y recientemente en el último libro de Ruela Frank. и последнюю книгу Ройла Франка. Entonces, bueno, no me queda más que darles las gracias por este ratito para compartir con ustedes esta semilla.
И мне остается только поблагодарить вас за то, что мы вместе провели это время, посадили это семечко. Y desearles que les vaya muy bien en el resto de las conferencias. И пожелать вам хорошего продолжения конференции. Y pues nada, gracias Denise, gracias Ana por la traducción y Спасибо gracias a большое. cada uno por su presencia. Спасибо Денису за организацию, Анне за перевод и каждому участнику за присутствие. Me imagino, Denise, que no hay tiempo ya para más comentarios, ¿es así? Денис, я предполагаю, что больше у нас нет времени, да, на какую-то обратную связь. Ам, Так, хороший вопрос. Я думаю, что, ну, 5 Buena минут, pregunta. я думаю, что минут 5 у нас есть. Tenemos unos 5 minutitos. Ok. Pues si hay alguien que quiera compartir algo más, tenemos Тогда, 5 minutos. тогда, если кто-то хочет отозваться, чем-то поделиться, у нас есть 5 минут. Спасибо большое. Родилось очень много любопытства, и как будто вот какой-то кусочек показали, и все остальное очень хочется посмотреть. Muchas gracias. En mí nació mucha curiosidad. Parece que me hubieran enseñado un pequeño trocito y quiero ver más. Mm, Gracias a ti. Тоже Спасибо тебе. хочу поблагодарить. Спасибо большое. И я вот думаю о том, что аффорданс — это, похоже, как будто бы топливо для творческого приспособления. То есть оно на этом работает. También quería agradecer tu intervención y estoy pensando en que la affordancia es como un, a ver, recurso como gasolina para el ajuste creativo. Ujú. Me gusta la metáfora. Да, мне нравится такая метафора. Gracias. Gracias. Muchas gracias. Yo pienso que sobre online, esta es la affordancia para ver y escuchar a una persona de otro país, y de Rusia, de México. А я думаю о Mm, том, что онлайн — это аффорданс для того, чтобы можно было послушать человека из другой страны. Да, ты в Мексике, а мы в России. mm, Qué lindo escuchar tu español, Как, gracias. как приятно слышать испанский, спасибо. Какие-то у нас открылись новые возможности. Спасибо большое за лекцию. Veo que se nos abrieron nuevas posibilidades. Muchas gracias por la conferencia. Mm, Gracias a ti también. Спасибо es gracias. Sí. Спасибо. Я тоже хочу откликнуться. Я заканчиваю эту встречу с восхищением и с благодарностью, и я для себя записала новую фразу, как я могу, вопрос вернее, да, как я могу пригласить клиента к тому, чтобы увидеть новые возможности. Это для меня такой вопрос с каким-то потенциалом. Вот, я буду пережевывать, наверное, думать. Вот, Мгм. очень Sí, интересно вот именно такой ракурс. Estoy terminando este encuentro con el sentimiento de admiración y de gratitud y me he apuntado la pregunta de cómo podría invitar al cliente a ver nuevas posibilidades y Mm, lo voy a seguir masticando. Muchas gracias. Me gusta esa pregunta. Да, Me мне gusta нравится que твой podamos, вопрос. me gusta que podamos abrir posibilidades juntos más en esta época que estamos viviendo. Да, и мне нравится, что мы можем вместе открывать новые возможности в эту эпоху, в которой мы живем. Я даже хотела поблагодарить тебя. Вообще очень ты это делаешь эстетично, так ты рассказываешь про это красиво. И картинки, которые ты подбираешь, и ты сама с твоей улыбкой. Это все, правда, такое для меня приглашение, ну, насладиться эстетикой. También te quería agradecer la conferencia, el modo estético de que lo estás haciendo, tu sonrisa y las imágenes que has aportado. Para mí significan una invitación de gozarlo de modo estético.
Но мне очень интересно было то, как ты говорила про разные способы прерывания контакта и какой аффорданс там в каждом способе может быть. И я поняла, что я не все расслышала, немного запуталась, и мне захотелось про это больше узнать. Это есть в книгах или это твоя идея? Me gustó mucho cómo hablabas de Прерывание контакта. Да, только все вспомнить, как это было, de cuando se rompe el contacto, ¿no? Eran esos 5 puntos, ¿no? 5 ajustes neuróticos. Quería profundizar en esto. ¿Está en libros o es tuya esta invención? ¿Dónde puedo encontrar este material? Как ты говорила, проекция отдельно, да, там что для рефлексии, вот это. Sobre retroflexión, proyección, egotismo, etcétera. Digamos que hay una parte que yo aporto y otra parte que desarrolla también Margarita Españolo a través de la idea del apoyo en cada una de las flexiones. Здесь часть моего, а часть того, что развивает Маргарита Эспаньоло, говоря о том, как себя вести вот в каждом из этих нарушений. Solo que cuando hablamos de afordancia me parece que es más completo porque no solo es apoyar, sino invitar y ver posibilidades. Мне кажется, что просто когда мы добавляем аффорданс в эту систему, то она становится более полной, потому что мы говорим не только о поддержке при разных нарушениях, а о вначале увидеть возможности, а уже потом идти во что-то новое. Pero no sé exactamente en qué libro lo tiene. Yo lo encontré en unos apuntes que tengo por ahí. Но я не могу сказать, в какой конкретно книжке Спаньоло это есть, потому что взяла из каких-то своих записей. А ты говорила, что ты написала книжку, в ней это есть? Has dicho que tú recientemente has publicado un libro. ¿Está Sí. esto en tu libro? No, como flexiones no. Están otras reflexiones sobre la afordancia, solo que ahorita solo está en español y en francés. Нет, про прерывание контакта там нет, и книга сейчас вышла на испанском и на французском. Se llama Explorando la experiencia en psicoterapia. Она называется «Исследуя опыт психотерапии». Una aproximación desde la terapia gestalt y la semiótica. Подход гештальт-терапии и семиотики. Коллеги, Интересно. мы вынуждены завершаться, наше время уже вышло. Tenemos que ir terminando, ya se acabó nuestro tiempo. Muy bien. Pues nuevamente gracias. Еще раз Gracias a спасибо. todos. Les mando saludos desde México. Gracias, Denis. Muchas gracias, Ana. Y Привет gracias a todos. из Мексики. Всем спасибо и до свидания. Gracias a ti. Hasta luego. Hasta luego.